Гориллы – одни из самых умных животных на планете. Но что делает их такими особенными? Их мозг очень похож на человеческий, что позволяет гориллам решать сложные задачи и даже учиться. Гориллы умеют использовать инструменты, что раньше считалось уникальной способностью человека. Некоторые гориллы, обученные в неволе, могут использовать язык жестов, чтобы общаться с людьми. Они также обладают невероятной памятью и способны решать сложные головоломки. Гориллы — это не только сила, но и настоящий ум в мире животных.